Добрый день, товарищи. Это сервисный центр Станки Про. Мы занимаемся всякими различными ремонтными делами. В данный момент я из 220 вольтового двигателя перемотал его на 380, так как у нас был стартовый этот, очень затруднялся. Сейчас ведет подгонка шкифа с помощью пресса, то есть объединяли подшипники, все. Сейчас в данный момент наш сервисный центр занимается всеми ремонтными этими, и даже электроника, пневматика, автоматика, гидравлика. И компрессор 150 литров был однофазным двигателем, и он у нас, как говорится, напряжение очень слабое местами в Дагестане. Мы его перемотали на 380 вольт, и сейчас его установили, шкив подогнали, и в данный момент нам надо, значит, еще переделать воздушный клапан. То есть вот это у нас получается однофазный, мы его переделаем на 380, на 380 вольт. Теперь он у нас будет автоматически точно так же срабатывать при наполнении ресивера и срабатывать при использовании воздуха. Это очень важный момент, так что мы это убираем, это ставим, как бы подружим их с мотором. Так, понял. В данный момент мы установили воздушный клапан. Мы сейчас на него возьмем соответствующий провод, так как у нас этот провод сечения был тот маленький. Это возьмем на 2,5. 3 на 2,5, чтобы он сообщал с командой двигателю. И у нас ресивер, чтобы заполнял воздухом. Пусконаладку мы уже будем производить завтра, так как сегодня уже и времени нету, и детали надо кое-что на него докупить. Ждем завтра вас.